Какая самая частая механика воровства в клубе? Чаще всего это волшебство рук бармена, когда ты берешь 2 купюры, а одна купюра почему-то дошла до кассы, а вторая нет. Серьезно? Ну, И это реально на камере зафиксировать? У меня был опыт, когда даже если бы мы поставили 200 камер, это не помогло бы, потому что человек настолько мастерски это делал, он брал 2 купюры в руки, разделял и одним движением загонял себе ее в рукав. Обалдеть. Камеры бы никогда не увидели. Это возможно увидеть только исходя из того, что видишь заказ, видишь, что отдано, знаешь, на чем чаще всего можно поймать человека, и потом сравниваешь.